Всем привет, ребят, с вами Данил. Сегодня я опять в своей деревне номер 19, и вы слышите на заднем фоне такую музыку. Это я рядом еще один телефон подложил. Надеюсь, она вам не сильно так мешает, просто так. Вы слышите ее. Короче, чуть это, чтобы она меня не отвлекала, чуть-чуть подальше. Давайте посмотрим, как свет будет. Давайте так будет. Хотя нет. Вот, вы слышите? Прикольно. Короче, сейчас я от первого лица включу. Сейчас, ребят. Так, пошли. О, ребят, житель уже спит. Ребята, буду гулять и просто музыку это слушать. Так, ребята, смотрите, грядки. Нет, ребят, ой, подождите, что-то слишком шумно. Ребята, ставьте лайк, кому нравится музыка. Кому не нравится, можете дизлайк, ладно. Ваше же дело. Ваше дело ставить любую оценку для видео. Если мне даже дизлайка поставить, я все равно же не буду обижаться же. Это вы ж делитесь своей оценкой, верно же? Верно. А все почему-то лайки попрошанчивают. А я могу дизлайки попрошанчивать. Какая разница, реально? Лайки, дизлайк, это то и то же. Так можно сказать. Так, ребят, пусть здесь две. Эти будут. Это 29 картошек. Пока ничего не происходит. О, ребят, смотрите, какая... Ребята, что это за песик? Сейчас, ребят, досажаю и посмотрю на него. Нифига, я гуляю по деревне. Что-то соскучился немножко по ней. Кстати, ребят, музыка сейчас прошла. Заново идет. Так, ребят. Смотрите, вот какая собака. А, у нее черные глаза. А что забор? Ребят, что-то на моем доме забор. Так, ребята, это английский язык, правда. Так, ребята, тоже спать. Блин, а вот что так трясет? Ребят, подождите, это опять дерево? Ребят, кто-то стучит по... Ребят, кто не верит, сейчас кто-то стучит по моей крыше. Вот, чувствуете? Что-то там стучит, видите? Ребята, как там вообще стучат? Кто там сверху на крыше? Вылазь! Вылазь! Кто там вообще на крыше? Вылазь! Ребят, мне нужно проверить, хоть уже ночь. Реально нужно проверить. Кстати, да, на моем доме забор. Там кто-то лазит. Подождите. Так, ребят, до сих пор стучит. А! Ребят, кто-то за мной бежит! Ребят, походу, кого-то там два. За мной, видите, кто-то побежал, или вы не видели? Ну, короче, он какой-то невидимый. Ребят, я его увидел, вы, наверное, нет. Ребят, давайте с крыши посмотрим, что там. Так, блин, дверь открывайся. Мне нужно бежать, бежать. Тупая дверь, как железная какая-то. Хоть не железная. Ребят, что-то я ничего не понял. Реально. Ребят, вот сирена.
Могу включить. Она гудит? Да. Короче, ребята, я выключу ее. Ребят! Кто это? Кто там зеленый? Ребят, это что такое? Ребят. Ребят, там какая-то улыбка. Или вы что-то такое? Ладно. Ребята, я чуть ничего не понял. Ребят, кто знает... Ребят, напишите в комментариях, кто знает эту штуку, которая там выглядывает. Блин, мне стрёмно. Тише. Сейчас наши все прокрадываемся вот сюда, потому что... Ну, кто знает, вдруг здесь кто-то есть. Уже 6 минут. Вы же видели, что за мной кто-то побежал? А, наверное, не видели. Блин, сейчас не дам музыки. Кстати, ребят, это я на втором телефоне включил. Ребят, нужно пробраться туда. Ребят, реально. Блин. Все. Ребят. Так. О, ребят, еще кто-то по стенам стучит. Там же наверху, еще здесь. Еще на потолку что-то стучит. Ребят, и по стенам, и по потолку стучат. Вы слышите? Подожди, надо свет включить, чтобы не так жутко было. Ребят, вы слышите? Ребят, тут такой тонкий стук, это по стене, потому что, видите, она деревянная. Ребят. Опять по стене. Ой, теперь по булыжнику, слышите? Тут прям... Ребят, эта улыбка стучит. Подождите, мне нужно дерево нарубить. А у меня лестница есть? Быстро. Ребят, есть! Даже в инвентаре каким-то образом. Ребята, где... Так. Вот, видите? Вот нормальное место, где можно лестницу поставить. Все. Только, ребят, нужно этот булыжник сломать. А, у меня же кирка есть. Что я запутался? Ребят. Вот, алмазная кирка. Кстати, ребят, забыл поздравить таджиков с Наврузом. Да. И казахов. Кто это? Ребят, он даже не разговаривает. Ты кто? Не отвечает. Ребята, это кто? Смотрите. Чё? Что это за фигня? Ребята, это она стучит. Ребят. Чё, она по лестнице стучит? Ребят. Не понял. А снаружи есть? А где снаружи? Ребят, там кто-то прошел. Не видели? Ребят, теперь она стучит по стене. Прошла и стучит по стене. А вот здесь наверху стучит. Пошла в жопу. Точнее, пошла вон. Ребят, извиняюсь. Ребята, это кто реально? На что похоже? Улыбка страшная. Ребята, не... Ладно. Вот там я смотрел. Красиво, кстати, здесь. Ребят, что-то я там ничего не убираюсь. Слышь? Ребят, я наконец-то ее убил! Вы увидели это? Что я натворил? Наконец! Сейчас давайте лестницу поломаем. Что-то лагает постоянно. Когда я записываю видео. Да не только когда я записываю видео. Ребята, если музыка громкая, то извиняюсь. А я пока за компом посижу. Так. Ой, что-то я так... Давайте натыкаем на кнопку видео с белого телефона. Так, оп. О, сюрприз, я катаюсь на нем. Ребята, катаюсь на нем, на сюрпризе. И здесь я смотрю, я катаюсь здесь на сюрпризе.
Все, выключаю на паузу. Я пока что чем-то позанимаюсь. Ребята, опять кто-то по стене стучит. Господи, меня пугают эти собаки-храбрин. Вдруг они стучат? Это кто? Опять та же собака. И кошки еще бродят. А кто? А вдруг, ребят, кто-то в окно смотрит? Давайте сейчас... Ребят, никто не смотрит. Вроде бы. Что-то жутко. Мне прям мурашки. Ребята, страшилки. Я добавлю это видео в плейлист страшилки. Ладно, после улицы давайте руки помоем. Мы ж там выдирали всякие растения, чтобы корни только оставались. Так. Опа. Так. Так, ребят, смотрите, как добралась. Нужно выключить. Все. Все, ребят, сразу смылась. Вы видели это? Так, все, я... Блин, я забыл вырубить. Все. Зато все вытекло. Что это было? А это гроза? Взрыв, вы слышали? Что опять такое? Что творится? Что творится в моей деревне? Реально. Ребят. Лаки, женщина еще. А, это молния ударила? Вот это был взрыв. Как колесо, помните, взорвалось, и Шорс выкладывал у сюрприза. Его, наверное, уже починили. Кстати, ребят, он перестал стучать. Ладно, давайте поспим. И я буду прощаться. На этом все, ребят. Всем отличного настроения. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока-пока.